Снимаем видосик. А что снимать вообще буду? Блин, ну с этим ветром я вообще не знаю, что снять. У меня есть одна идейка, давай попробуем ее. Всем привет, с вами iFreestyle, меня зовут Игорь Олейник, сегодня со мной Ануш Набиев. Мы будем снимать типичные ситуации в ветреную погоду. Я надеюсь, вам зайдет это видео, поэтому ставьте лайк под этим видео, не забывайте подписаться на наш канал, ну а мы начинаем. Карты, деньги, покер. Я играю в покер дома, но я везде как дома. Я пришел, чтобы забрать твое Ама, Аль Капоне, стрит на моих руках, флэш на моих руках. Вечером каре на флопе, куту Ролекс на руках. Сижу с пацанами, наслаждаюсь игрой. Меня будто любит бабло, такое бывало с тобой. Лет 10 за месяц, мой покерфейс действий. Каждый шаг взвесил у меня плюс. Девочки в трусиках, громко тусим, наша музыка в рукаве туз. Я играю в покер дома, но я везде как дома. Мама, Артез, я здесь стою! Ануш, ветер, извини. В прошлом видеоролике я обещал разыграть футболку с автографом Квинси Промоса, поэтому все подробности и ссылки вы можете найти в описании. Бау! Ну что, друзья, тренироваться в ветер это абсолютно невозможно, поэтому мы с Анушем придумали необычный челлендж. Мы будем с ним делать сеты, и кто из нас дольше сможет продержаться под сильным порывом ветра, тот и победил. Но сначала нам нужно найти самое ветреное место здесь. Ну да, это самое ветреное место здесь. Именно поэтому мы здесь проведем наш челлендж. У нас будет 3 раунда. В первом раунде мы делаем аперы, во втором мы делаем ловеры, а в третьем мы делаем произвольный сет. Все правильно. Мы делаем моим мячом, да, если ты его дропаешь туда в реку, да, ты мне даешь свой толстар. А у меня толстар, но у него загашенный еще толстар. Ай, куда ты? У меня глаза слезятся. Ануш, Это ветер, слышь, ты что? есть одно небольшое правило для нашего третьего сета. Нужно чеканить максимум 2 раза между трюками. Окей, договорились. Все, погнали. Офигеть. В этом видео мы решили немного поэкспериментировать. Надеюсь, вам понравилось. Поэтому ставьте лайк под этим видео, но, как видите, уже наконец-то хорошая погода, поэтому мы сможем снимать больше красочных видео. Ну а также у нас летом будет очень много мероприятий, разных движений, поэтому подписывайтесь на наши соцсети, чтобы ничего не пропустить. С вами был iFreestyle, всем пока!